Ребята, привет всем. Еле добрался до интернета, 2 дня лежал с гриппом. Мне Маргарита Тихонова отправила посылку с продуктами, так что теперь бомжую по Гламурному с продуктами из Каруи. Ну, это дорогой супермаркет здесь, который находится. В остальном все так же. Еда на сегодня есть, на завтра уже нету. Ночую в машине, продолжаю. Вот эти последние 2 дня просто лежал с гриппом убитый просто, не мог даже выбраться, не знаю, что со мной происходило. Весь потный, весь, вот только просыпаешься, сразу же тебя в туалет по-маленькому. И просто вот буквально 5 секунд, и у тебя потребность. И я не знаю, почему, может быть из-за того, что воды много пил. Но здоровье начало шататься, ребят. Нужны деньги, нужен каш, нужны наличные. Я не знаю, если кто-то может выслать, потому что у меня вообще жара просто такая, в таких экстремальных условиях я еще не был. Даже нет на банальные медикаменты. Вчера сосед дал мне 2000 для того, чтобы я купил себе таблетку от гриппа. Полный дурдом, короче, происходит. Сейчас нужно найти, мне еще будет своего знакомого, говорит, у него есть возможность меня поставить на какую-то точку общепита, получать, там сколько получается, где-то около 13-15 долларов в день. Но для меня это достаточно сейчас на данный момент, чтобы хотя бы выжить. Это просто что-то с чем-то. Ребят, по поводу русских за границей вообще просто в шоке. Раскидал все свои видео по группам, попросил выложить. Некоторые выложили. Я получил только один ответ, из, не знаю, из стольки, да, я, короче, в шоке. Все русские, которые переехали за границу, ну, что-то меня подразочаровали, я не знаю, я просто, видимо, другой. Видимо, все-таки честь, совесть, достоинство, это люди потеряли, разменялись на это, а у меня это осталось. Вот, как-то так я пошел дальше болеть. Ребят, если у кого-то есть возможность протянуть руку помощи, я очень-очень жду. Потому что, честно, если даже вы видите, что я в видео такой весь на бодрячке и держусь, да, я на бодрячке и держусь, то поверьте мне, это стоит очень, я не знаю, это психологически, я просто себя вытаскиваю на эту энергию. Все мысли плохие из головы просто убираю, даже вот просто убираю. Это очень сложно. Лучше подпишитесь на мой блог, подписывайтесь, кстати, подписывайтесь, нужны подписчики, раскидайте это видео, помогите. Ребят, разве мы такие стали бездушные, бессердечные? Я вообще просто в шоке. Вот единственное, что Маргарита мне помогла, мне просто мед на сердце. Я теперь бомжую по Гламурному, я теперь бомжую в майках Champions. И извините меня, пожалуйста, за подробности. Мне выслала Маргарита 2 трусов Ханнес. Да мне даже девушки Ханнесы не покупали. Маргарита, спасибо вам огромное. Я вас просто обожаю. Это, я не знаю, вот эти все орехи, все вот эти тунцы, я не знаю, у вас, кажется, действительно был сложный момент в жизни, потому что вы знаете, что нужно. Единственное, что не хватало, я просто уже с пацанами хохотал. Конфеты забылись. А так все нормально. Ладно, я пойду, сейчас найду еще денег на какую-нибудь таблетку, потому что меня действительно трясет и подтряхивает очень. Ну, фебры, я не помню, как называется. Когда температура и морозит меня. Пойду, может, вечером выйду там до 4 часов, если меня подотпустит немножко, я выйду еще и запишу видео. А так всех обнял. Ребят, если у кого-то есть возможность протянуть руку помощи, я очень жду. Ничего пока не меняется. Нужна поддержка. Всем пока.